Здравствуйте, уважаемые гости и подписчики канала. С вами Надежда Николаевна и продолжаю чтение статьи Георгия Сытина о голове нашей, о самовнушении, чтобы наша голова хорошо работала. Все внутренние органы работают веселей, энергичней. Все тело живет веселой, радостной, здоровой жизнью. Рождается походка веселая, быстрая. Ноги легкие, как пушиночки. Шаг легкий, широкий. Ноги легкие, как пушиночки. Все мое молодое, сильное тело легкое-легкое. Легкая, как пушинка. Голова легкая, невесомая, легкая, светлая. Голова легкая, светлая. Иду, птицей на крыльях лечу. Ярко чувствую свою удаль молодецкую. Ярко чувствую свою силу богатырскую. Во всем моем молодом здоровом теле рождается могучая богатырская сила. Богатырская молодость рождается в моих плечах, в моих руках. Богатырская сила рождается в моих плечах, в моих руках. Быстрое, новорожденное, быстрое развитие вливается в мои мышцы. Новорожденная жизнь рождает быстро-быстро развивающиеся мышцы. Рождается огромная потребность в физических упражнениях, в движениях. Так хочется бежать с предельной скоростью, бежать часами напролет. Рождается огромная потребность в физических упражнениях, в движениях. Я с огромным наслаждением, с величайшим наслаждением выполняю физические упражнения. Весь организм требует бега, движения, физических упражнений. Под влиянием физических упражнений вся моя мускулатура быстро-быстро, энергично развивается. Новорожденная жизнь рождает новорожденно юные, быстро-быстро развивающиеся мышцы. На всем теле рождается красивый рельеф сильно развитых мышц. Рождается специфическое мужское, женское. Молодое телосложение. Выбирайте, что кому нужно. У кого мужское, у кого женское. Богатырские могучие плечи. Тонкая молодая талия. Красивая, стройная молодая юная фигура. Широкие плечи, тонкая талия. Рождается специфическое мужское телосложение. Но вы пропускаете то, что про широкие плечи, добавляете. Рождается специфическое женское телосложение. Я с каждой секундой здоровею, крепну, становлюсь моложе. И это наполняет все мое существо радостью жизни. Все внутренние органы работают веселей, энергичней. Все тело живет веселой, радостной жизнью. И сейчас, и через 10 лет, и в 100 лет я буду молодая,
молодой, веселая, несокрушимо здоровая. Подавляю все сомнения в том, что и в 100 лет, и в 100 лет я буду молодой, веселой, несокрушимо здоровой, бурно-бурно развивающаяся, новорожденная жизнь вливается в мою голову. Весь насквозь головной мозг наполняется быстро-быстро, энергично развивающейся новорожденной жизнью. В заднюю затылочную часть головного мозга вливается быстро-быстро развивающаяся новорожденная жизнь. В нижнюю часть головного мозга, во все нервы, выходящие из нижней части головного мозга, вливается бурно-бурно развивающаяся новорожденная жизнь. Нижняя часть головного мозга, все нервы, выходящие из нижней части головного мозга, рождаются новорожденно здоровые, первозданно здоровые. Новорожденная жизнь вливается во все нервы головы, несокрушимая. Новорожденная крепость вливается во все нервы головы. Здоровеют, крепнут молодые нервы. В кожу волосистой части головы вливается быстро-быстро развивающаяся новорожденная жизнь. Вся кожа волосистой части головы становится сильней, энергичней. Вся кожа волосистой части головы с каждой секундой становится сильней, энергичней. В коже головы здоровеют, крепнут нервы. Вся голова насквозь наполняется вновь родившейся новой здоровой жизнью. Новорожденная жизнь рождает новую, здоровую, крепкую голову. Новорожденная жизнь рождает новую, здоровую, крепкую голову. Во все нервы головы вливается здоровая, новорожденная крепость. Здоровеют, крепнут молодые нервы. В боковые, височные доли головного мозга вливается быстро-быстро развивающаяся новорожденная жизнь. В боковые, височные доли головного мозга вливается быстро-быстро, бурно развивающаяся новорожденная жизнь. Боковые, височные доли головного мозга рождаются новорожденно исправные, идеально исправные, новорожденно исправные, энергичные, сильные. На висках, по бокам головы Здоровеют, крепнут молодые нервы. Во всей области темени здоровеют, крепнут молодые нервы. По бокам головы здоровеют, крепнут молодые нервы. По бокам головы оживает кожа, оживают волосы. В область макушки вливается бурно-бурно развивающаяся новорожденная жизнь. Головной мозг в области макушки, весь насквозь головной мозг в области макушки рождается новорожденно свежий, энергичный, сильный.
В области макушки здоровеют, крепнут нервы, оживает кожа, оживают волосы. Здесь, по бокам головы, оживает кожа, оживают волосы. Черная, как смоль новорожденная краска, стремительным потоком вливается в волосы на висках, стремительным потоком вливается в волосы по бокам головы. На висках, по бокам головы оживает кожа, оживают волосы, оживает кожа, оживают волосы. Вновь родившаяся, новая, здоровая, новорожденная жизнь всю насквозь наполняет мою голову. Новорожденная сила жизни новорожденной вливается в мою голову. Во все механизмы головного мозга вливается сила. Сила жизни новорожденной вливается во все механизмы головного мозга. Все механизмы головного мозга рождаются новорожденные исправные, идеально исправные, энергичные, сильные. Вся голова наполняется приятным, легким светом. Вся голова сейчас рождается легкая, светлая, легкая, невесомая. Вновь родившаяся, новая, здоровая, новорожденная жизнь всю насквозь наполняет мою голову. Вся голова наполнилась приятным, легким светом. Вся голова насквозь легкая, светлая, вся голова насквозь легкая, легкая, светлая. В голову вливаются радость, веселье. Радостные силы вливаются в голову. Веселая. Новорожденная юность рождается в моей душе. Беззаботная, безоблачная юность рождается в моей душе. В области головы здоровеют, крепнут молодые нервы. Во всей области головы крепкие, здоровые, стальные, молодые нервы. По бокам головы здоровеют, крепнут молодые нервы. В области темени здоровеют, крепнут молодые нервы. В нервы темени вливается стальная крепость. В области макушки здоровеют, крепнут молодые нервы. По бокам головы здоровеют, крепнут молодые нервы. Во все нервы головы вливается здоровая стальная крепость. Стальная крепость вливается во все нервы головы. Вся голова наполнилась приятным светом. Вся голова стала легкая, светлая. Вся голова насквозь стала легкая, светлая. В глазах светло, как в яркий, солнечный, прекрасный день. В глазах моих светло. Голова легкая, светлая. В глазах светло, как в яркий, солнечный, прекрасный день. В глазах моих светло. Вновь родившаяся, новая, здоровая, новорожденная жизнь всю насквозь наполняет мою голову. Вся голова наполнилась приятным, легким светом. Вся голова насквозь легкая, светлая, вся голова насквозь легкая,
легкое, светлое. В голову вливается радость, веселье, радостные силы вливаются в голову. Веселая, веселая, новорожденная юность рождается в моей душе. Беззаботная, безоблачная юность рождается в моей душе. В области головы здоровеют, крепнут молодые нервы. Во всей области головы крепкие, здоровые, стальные, молодые нервы. По бокам головы здоровеют, крепнут молодые нервы. В области темени здоровеют, крепнут молодые нервы. В нервы темени вливается стальная крепость. В области макушки здоровеют, крепнут молодые нервы. По бокам головы здоровеют, крепнут молодые нервы. Во все нервы головы вливается здоровая стальная крепость. Стальная крепость вливается во все нервы головы. Вся голова наполнилась приятным светом. Вся голова стала легкая, светлая. Вся голова насквозь стала легкая, светлая. В глазах светло, как в яркий, солнечный, прекрасный день. В глазах моих светло. Голова легкая, светлая. В глазах светло, как в яркий, солнечный, прекрасный день. В глазах моих светло. Начитку читайте каждый день как лекарство. Хотя бы раз в день, можно на ночь, в наушниках. С вами была Надежда Николаевна. Нажимайте колокольчик, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.